Göresen kimse bilir buna musiqiydi. Tanıyırlar da hebestekarın musiqisini. Cəfər Cabbarov stansiyası. Bilmirsiniz bu nə musiqiydi. Azərbaycan kapriçosu. Fikrət Əmirov. Vaqonlardan düşərkən əşyalarınızı Что вы не успели ему сказать? Очень много. Во-первых, благодарность за то, что мне дал жизнь. Я бы сказала, что папа лучше и красивее тебя. Отца я не представляла бы, никого другого. И что я счастлива быть его дочерью. Ну, говорить трудно. Ну, знаете, за эти вот 40 лет почти, что его нет, я как-то больше стал его понимать, осознавать, его значимость и как музыкант. Наверное, вот эти годы мне дали эту возможность определить для самого себя, кто был отец. Папа родился в такой среде, что в доме звучало больше музыки, чем речи. Это все исходило от дедушки. От Мешеди Джамиля? Мешеди Джамиля, безусловно. Да. Безусловно. İndi siz deyən görün, bax bu bığları sizə yapışdırdılar, özdə belə bığlar da. Siz nə hiss edirsiniz? Daxilinizdə dəyişiklik hiss edirsiniz? Bəli, dəyişiklik hiss edirəm. Daha da samballı, daha qətiyyətli, inatkar və sözünün arxasında duran şəxs kimi hiss edirəm. Görün, deməli, bu necə daxili aləmi dəyişir də? Dəyişir, əlbəttə dəyişir. Başınız da dəyişdi o, bığlar yapışdırılan. Qəribə bir şeydir. Bəli. Bu yapışdırılır və insan dəyişir. Bəli. Məşəd Cəmil də elə bu xəsiyyətlərə malik idi. Siz dediyiniz qətiyyətli, inatkar, sözünün arxasında duran bir şəxs kimi. Məşhur idi, bəli. Bəli. Yəni, mən başa düşürəm ki, siz bu xəsiyyətləri duymuşsunuzsa, deməli, Məşəd Cəmil oynaya bilərsiniz, elə də? Əlbəttə. İndi mən istərdim ki, siz Məşəd Cəmil haqqında nə bilirsinizsə, onları bizə danışasınız. Bir dəfə qonşu həyətdə, toyda Samavara baxmaq, balaca Cəmilə tapşırılır.
Musiqiyə olan sonsuz sevgi balaca Cəmilin qəlbindən çıxmır. Ona rahatlıq vermir. Allah rəhmət eləsin. Allah rəhmət eləsin. Cəmil 12 yaşında atasını itirir. Özündən başqa 3 az yaşlı bacılarını ayağa qaldırmaq üçün o dərziliyi öyrənir. Baxım oğlum. Yaxın-yaxın olayım. Baxım, Cəmil. Aa, pis deyil. Səndən nəsə olacaq? İşdə bala. Bir müddət Şuşada dərzi kimi işləyib məşhurlaşır. Və günlərin birində Salam əleyküm. Salam əleyküm. Salam əleyküm. Salam əleyküm. Hazırdır? Hazırdır. Buyurun. Necədir? Çox gözəl, əla. Valla, qəstüm tikməyi mən bacarmaram, o ki qaldı belə gözəl qəstümləri. Mənim peşəm, tar çalmaq onu başqalarına öyrətməkdir. Saxla. Olar, buyurun. Deyirsiniz, mən sizə paltar tikməyi öyrədim. Faydasızdır. Mən heç vaxt bunu öyrənə bilmərəm. Mən sizdən pul götürməyəcəm. Qoy bu kostyumların ödənişi mənim təhsil haqqım olsun. Musiqiyə olan həvəsi Məşədi Cəmili buraxmır ki, buraxmır. Və o, yaxşı bacardığı dərziliyi atır, musiqi ilə məşğul olmağa başlayır. Gəncə station. Eşidirsiniz? Nə? Gəncə station. İndi bax belə biz Gəncəyə yaxınlaşırıq da. Bax bu Gəncə. Orxan, indi biz Gəncəni belə görürük. Mümkündürmü yuxarıdan da baxaq Gəncəyə? 1907-ci ildə Məşəd Cəmil gəlib çıxıb Gəncəyə. Nəyə görə Şuşadan Gəncəyə gəlib ki, daha da genişləndirsin öz imkanlarını, fəaliyyətini, imkanlarını. Məşədi Cəmilin nə maraqlı bir tərəfi var idi ki, mütərəqqib adam idi. Yəni, yeniliyə can atırdı. Məşəd Cəmil stremился к знаниям. Несколько лет в Турции учился. Из Турции привез иуд и канон в Гянчу.
первый в Азербайджане перевел Мугам на ноты. Школу открыл. Меджлисы организовывал, то есть активная общественная музыкальная жизнь была. На оперетты, музыкальные пьесы, к ним музыку писал, сам дирижировал. Это уже бир операда yazmıştı, Сейфил Мюлик операсы. Юзер Хаджи Бейли да в операда иштирак илемişti. Фикрет Амиров, бу евда. Бу евдан олдан олдан. Бу евда, Фикрет Амиров. Кеди. Salam əleyküm. Olar? Olar, olar. Gəl. Gəl, gəl. Bağışlayın, biz sizi narahat eləyirik. Burada Fikrət Əmirov yaşayır. Bəli, bəli. Oxuduq biz lövhədən. Siz qohumlarısınız? Yox. Ev sakini. Ev sakini. Aha. Bunu danışın da bizə, nə tər oldu bu, necə oldu? Bu ev gir, ev. Aha. Fikrət Əmirov gilini olubdu. Aha. Onlar burada anadan olubdu. Onların evi olubdu, iki otaq. Aha. Siz mənə deyin görün, siz nə tər gəlib çıxmışsınız burada? Biz belə gəlib çıxmışıq. Əvvəlcə mənim qaynatam, gəlin bura, gəlin. Yoldaşımın atası. Aha. 59-cu ildən qabaq bu evi satıblar bir qızıl satan kişiyə. Qızıl satan. Aha, o da ondan sonra mənim qaynatama satıbdı. Qaynatam gil alıbdı bu həyəti. Onda uca Fikrət Əmirov gil köçüklərimiz çayın qırağındakı evə. Sonra, amma doğulub burada Fikrət? Bu evdə doğulub. Bax, o otaqda doğulub Fikrət Əmirov. Məşədi Cəmil приехал в Баку. Я думаю, что к врачу. Ему уже не здоровилось. И здесь он умер. Дурдана в этот момент рожала дочку. 21 год Дурдана ханум, мать Фикрята и этих трех девочек, осталась вдовой. И она вышла из больницы и фактически попала на поминки. Она не любила об этом сама говорить. Скорее об этом рассказывали окружающие, как ей было трудно. Ar-Rahman, Allama'l-Qur'an, Halaka'l-insana, Allama'l-Bayan. Несмотря на то, что в 6 лет потерял отца, у него была огромная любовь и уважение к отцу. Он боготворил своего отца, все, что он сделал, и пытался как-то продолжать, я думаю, вот так. Это для него был яркий пример, наверное, самый яркий пример жизни. Məşədi Cəmillə bağlıdır, bax, bu taleyin genetikası. Mistik bir şeydir bu. İş ondadır ki, Məşədi Cəmilin atası rəhmətə gedəndə qalmışdı Məşədi Cəmil 12 yaşında və 3 bacısı bir-birindən balaca. Və Məşədi Cəmil özü də rəhmətə gedəndə qalır deməli Fikrət Əmirov və 3 bacısı bir-birindən balaca. Yəni, görürsünüz, taley təkrarlanır. И все, после этого он уже не оставлял тар. После смерти Мешеди Джамиля в 28-м году мать Дурданы ханым, турчанка, Назик Тер, она ушла от мужа, что негоже типа мне жить с мужем, когда моя дочка вдова. Но пока были живы ее мать и отец, и брат у нее был, Идрис, энергетик, они как-то помогали. Потом она уже поняла, что помощи меньше, она рабфак закончила и работала. Мен де бушневрали мектепте ухирдум, Дурдана мэллиме, мэнум сниф рэхбэрим иди. Чоу. Zəhmətkeş arvad idi, çox əziyyət çəkən arvad idi. Gecəsini, günüzə günüzünü gecəyə qatırdı. O balaları,
güzel yekelendirdi, hamısına təsir verdi. И то, что Фикрят стал Фикрятом, большую роль сыграла она. Потому что после окончания школы он не хотел продолжать, в смысле, не о консерватории думал, он думал поступить на ИСТВАК. И мама моя рассказывала, что вот тогда был крупный скандал. Как эта женщина без особого образования почувствовала, что именно направить его надо на эту стезю, это, честно, я иногда думаю, как она угадала. А отец приехал в Баку, попал в надежные руки Зейрбека, и он к нему относился как к отцу. И Зейрбек его опекал, передал его такие же надежные, потрясающие руки. Это был Борис Зейтман, педагог, которую именно настаивал Зейрбек, чтобы он у него учился. Вы видите, что Борис Зейтман, мэшур бизим мэлимиз олуб, о данышырды ки, мэн бу кадар зэхмет кеш, инсан гёрмэмшим. Яни гэце гюндюз о анчах мэшгул олурды. Партитуралара бахырды, язырды. О тэлэбэли иллэрінде, бахырсан ки, эн гёзэл эсэрлэрнэн, эксэриятынын элэ тэлэбэ олан вақты язым. Bu səhnədə, bu birinci dəfə Zeynman'ın sinifində oxuyanda bütün əsərlər bu ocaqla bağlıdır. Aşıq Sayağının adından artıq bilinir ki, bu aşıq musiqisidir və onun səslənməsi bizim qulağımızda olmalıdır. Birdəm. У него не было инструмента заниматься. Он рано утром уходил в консерваторию, пока все было закрыто, пока студенты не пришли заниматься. И уборщицы ему открывали дверь, чтобы он мог час-полтора поработать. Вот такие времена были. Yəqin siz bu haqda danışacaqsınız ki, onu cəbhəyə aparıblar, halbuki onun broni var idi və onu heç aparmamalı idilər. Его прямо направили на передовую. Это в направлении Ростов-Воронеж, вот в этом направлении. Мама говорила, что он, когда уже призвали его, уже не здоровилось ему. В землянке одевал сапог. Он говорит, это последнее, что я помню. Когда натягивал сапог, он потерял сознание. У него было прободение язвы желудка. Врач, который оперировал его, сказал, у нас нет хирургических ниток. Если суждено, значит, подвезут сейчас. И как раз окончание операции, нитки привезли, и он сказал, да, ему суждено жить. Я орда контузия алып, онын хаяты тәхлюке алтындайды, бәлкем, ким билер, орда хаялык олсайды, Фикрат Дамиров олмазды. Вә бу мусиги дә біз еч вақт динләмәрзді. Müzəffər oldu adı.
Он с фронта, уже когда его комиссовали, он приехал в Гянджу. Встречали, значит, сестры, и я на руках у бабушки. Он спустился с поезда, они его не узнали. Он в таком состоянии был, что, значит, они ждут его. Он сошел с поезда, они не среагировали, потому что не узнали. Вот представляете, 20-летний парень весил 38 килограмм. Долго его выхаживала бабушка. Мама всегда рассказывала со слезами, говорит, это на моих глазах было, когда она этого 20-летнего сына на руках переносила с одной постели на другую. Ama buna baxmayaraq, bilirsiniz, mən görürəm ki, Fikrət Əmirov son dərəcə möhkəm adam olub. Onu heç nə sındırmayıb. Bax, bu əsas məsələdir. Onun gənclik şəkillərinə baxırsan, çox cılız, arıq, yəni hiss olunur ki, çətinliklə dolanan. Amma Bakıya qayıtdı və tamamilə yenə öz sənətinə bağlandı. Üzeyir bəy, Niyazından xahiş elədi ki, Niyazi, qoy Fikrət sənin evində biraz yaşasın. Fikrətin mənzili yox idi Bakıda. Və Fikrət Cəmiş bir neçə müddət Maestr Niyazinin evində yaşayırdı. Bu həmişə zarafatla bunu deyirdi ki, birinci mənzilim Niyazinin mənziliydi. Bax, bu olay deməli onun vəziyyətinin əlbəttə çıxılmazlığına bir dəlalətdir. Digər tərəfdən onun orkestr dilinin bu qədər parlaq və mükəmməl olmasını da mənə izah edir bir musiqişünas kimi. Çünki Niyazi ilə ünsiyyət partituralarla işləmək, onlar hamısı onun yaradıcılığında sonra özünü göstərdi. Və hətta Bayri Zeydman görəndə Niyazini deyirdi ki, o məndən çox sənə tələbəndir. Çünki mən görürəm ki, daha çoxu səndən alır, nəinki məndən. V to vremə, значит, Karayev и Cevdet Gaciyev были посланы в Москву учиться у Шостаковича. И на волне этого отец тоже как-то проявил интерес к этому вопросу. Узербекова не пустил, сказал, что не надо, могут испортить твой талант. Это было очень прозорливо. Я считаю, что Узербек, этим мы должны гордиться. Он сохранил у Амирова то, что есть амировское. Fikrət müəllimin musiqisində çox bəstəkarlardan fərqli olaraq melizmlər çox əsas bir yeri tutur və onu əsl Azərbaycan musiqisi melizm kimi ifa etmək lazımdır. İkincisi daha aydın. Bilirsiniz, fikirləşirəm ki, bəlkə də başqa bir bəstəkar biz tapmarıq ki, onun əsərlərinin adında bu qədər Azərbaycan sözü olsun. Azərbaycan kapriçosu, Azərbaycan elləri, Azərbaycan süitası, Azərbaycan qravürləri. Görün, nə qədər onun əsərlərinin adında biz Azərbaycan sözünə rast gəlirik. Qaldı simfonik muğamların yaranması məsələsi. Üzeyir Hacıbəyli muğamın o teatral deməli imkanlarını qabarı şəkildə ortaya qoydu. Yəni biz muğam dəstgahı elə bir ki səhnədə gördük. İstənilən ideya cəmiyyətdə yaranır. Uçur, necə deyərlər. Amma o ideyanı reallaşdıran bir axır ki, dahi gəlməlidir. Və nəhayət bu
Fikrət Əmirov kimi bir dahinin əlindən çıxdı. Bəyəm, xaş edin, bax bu yerdən çal. Və onun ilk artıq o əsəri, opusu çox böyük yəni, hadisə oldu. Şur və Kür Dovşarı Azərbaycan dünya musikisində ilk simfonik muğamlardır. Və bu muğamlar çox uğurlu bir ifa taleyi yaşadılar. Kür Dovşarı elə, adını elə verir. Biz də bunu Zərbili Muğam Kür Dovşarı. Təcrüsdə belə başlayalım. Fikrət Əmirov belə başlayalım. Но если проанализировать все его произведения, начиная с юных лет, они все сотканы из народной музыки. Абсолютно все. Demək olar ki, əksər əsərləri muğamlatlar üzərində yaradılıb. Gürcüstan Bayçıraz simfonik muğamı, Bayçıraz muğamı üzərində yaradılıb. Bayçıraz muğamı belə olur. Bəzi deyirlər ki, vaxt var idi ki, Fikrət Əmirov sırf Azərbaycan bəstəkarı və əlbəttə onun musiqi ancaq Azərbaycanda populyar olacaq. Mostakovski onun simfonik muğamları ifa edəndə Amerikada. Bütün Amerika deyirdi ki, bu nə möcüzədir? Muğamı dünyada heç kim tanımırdı. Bu, onun dövründə muğam Vaşinqtonda səslənirdi. Və çox gözəl də qarşılanırdı. Çünki onlar yeni bir şey görürdülər. Və sonra xüsusi Gennadi Rajdinski mən demək istərdim. O Fikrətin fanatı idi. Onun Gülüstan Bayatı Şiraz. Mütləq siz göstərməlisiniz, o necə ifa edir. Dünyanın ən böyük dirijorları məktublarında da o heyrəti gizlətmirdilər ki, biz bu əsərləri ifa edəndə salon böyük vəcdlə bunu qarşıladı. Onun doğrudan bu millilik əlbəttə bütün qapıları açırdı. Onu kənddə bir çoban da başa düşürdü, akademik də başa düşürdü. Fəhlə də başa düşürdü, nə bilim, professor da başa düşürdü. Yəni, musiki tarixində çox nadir tapılan bəstəkarlar var ki, bütün deməli, cəmiyyət təbəqələri üçün anlaşıqlı olsun. Fikrət Əmirov bunu bacarmır. Первые музыкальные детские его произведения, которые я пела все, это вот это «Гатар Гялер Узахтан». Да, ну, «Гатар Гялер Узахтан», так-так-так-так-так-так-так, «Гözləyirəm Bəyəxtan», так-так-так-так-так-так-так. Ну, там атам гелир, а я говорил, даим гелир, Москва-дан. Эра, мелодия лоу катардеки. Dmitri Şostakoviç hazırdı ki, çox zəngin melodik ruha malikdir bu bəstəkar. Melodiya onun canıdır, ruhudur. Fikrət müəllimdə melodiya birinci yeri tutur.
onun əsas varlığı melodik istedadıdır. Və Fikrət Əmirov da çox yaxşı özü bu barədə danışırdı ki, şərq adamına melodizm olmayan musiqini vermək düzgün deyil. Biz sırf melodik təfəkkürə malik olan xalq. Şərq bunu qəbul edir. Ya, misal üçün, orada konsertdə bərbə... Elə bir kanondur. Konsert. Elə bir kanondur. Я помню 48-й год. Мне 6 лет. Я перед нашим блоком мелом рисую что-то на асфальте. И вдруг он подходит, и у него на глазах слезы, и он какой-то бледный. Я так посмотрела, я говорю, да так что случилось? Он говорит, Узейрбай умер. Даже я поняла, что, что случилось что-то для него страшное. Конечно, конечно. Но ты был духовный отец. И потом он написал вот маленькое, но довольно... Такая трагическая музыка из посвящения Узейрбеку. Когда пришли сватать Аиду за Фикрета Амирова, мне было лет 13-14, вот так. Но я, честно говоря, не обратил внимания на какого человека, а обратил внимание на то, что ее сватают. Как-то спонтанное такое чувство, нежелание, чтобы ее лишаться. Я сказал, «Өзімізе лазымды, хара верісін». Ну, за несколько лет до этой, этого сватовства была еще одна попытка, первая попытка. Но мой отец отказал, мотивируя это тем, что Аида поступила в мединститут, и она должна учиться и закончиться, а потом уже все остальное. Вот когда первое сватовство его, скажем так, провалилось, он женился на другой девушке, и от нее у него была дочь. Я знал об этом. Мне было 2,5 года. Мама сама ушла. Мама ушла? Ну да. Обстоятельства так сложились. И какой-то период времени мы не общались. Когда и Севиль, и Джамиль появились, все нас потянуло. И мама, и папа правильно меня воспитывали, говорили, что мы пока есть, вы должны быть вместе. Потому что когда нас не будет, вы одна семья. Аида... Папа и дети спускались по лестнице около памятника Низами, а я с мамой подымалась. Мы так бросились, дети ко мне, там стояли самые, я поцеловала и Аиду, и папу. И потом, значит, а мама стояла в стороне, я помню, у нее гёзляри долу. И мы ушли. Ушли, и я по дороге спросила, я говорю, мама, а я забыла, а ты с папой знакома? Вот это хочу сказать, что я его воспринимала как папа, брата и сестру. И тетя Аида я ее называла. А осознанности то, что мама и папа были семьей, не было. Ну, мать, наверное, надо отметить отдельно, потому что она, несмотря на то, что блестяще закончила мединститут. Она и школу, и медицинский институт закончила на отлично. И она отложила все это? Она все это отложила, потому что она поняла, что... Она нужна мужу и детям. Ни один день в своей жизни не работала, посвятила себя семье. Я думаю, что не любить маму просто невозможно было. Это мое, так сказать, личное мнение, потому что она такой духовный человек была.
Столько в ней благородства было. Мне иногда казалось, что все-таки, если бы Аида работала одновременно, можно было бы и так же устроить всю жизнь. Но, учитывая то, что Фират Мерлим – это творческая личность, и ему нужен был особый уход и особое терпение в создании условий нормальных для жизни его. Перед ней стал выбор. Или она сохраняет свою семью и создает все условия для человека, который творит дома, или она, значит, ставит под вопрос, сложится или не сложится все это. И она выбрала, естественно, мужа и детей. Она его, круто, что понимала, она его оберегала. Иногда даже как за ребенком вот следила, вот это до того доходило. Что ты должен это выпить, ты должен это есть, ты должен туда. То она где-то была как секретарь тоже. Прекрасные у нее были руки. Она могла руками и шить, и все, что хотите сделать. У нее очень много способностей было. Он без нее был беспомощный. Он пару раз хотел где-то на даче или что, прибить гвоздь или что. Он попал по себе, по пальцу. И, в принципе, он сам говорил, что я, кроме того, что писать музыку, больше ничего не могу. Мы все замирали, когда мы знали, что он работает. Нельзя было шуметь, нельзя было его звать к телефону. Единственное, он периодически из комнаты раздавался чай. Интересно, он вот писал эту музыку. Я помню, что с детства меня всегда привлекали звуки музыки, которые доносились из кабинета. Я был шаловливый, как мне говорят старшие. И все время норовил попасть в кабинет. Естественно, я там ему мешал работать. Потом у нас был с ним негласный договор. Он мне разрешал залезать под рояль и сидеть там молча. Я сидел под роялем и слушал все, что он писал. Но меня это завораживало, и я сидел, не шелохнувшись, поэтому мне разрешали дальше сидеть. Например, я сижу, телевизор смотрю. Он подходил и так меня спрашивал, что показывают? Я говорю, вот вы знаешь, Дадайка, вот этот герой на Блемнасе. Я не договариваю фразу, он ушел. У него в голове все время музыка. Одну и ту же музыкальную фразу. Ну, можно было проигрывать 30 раз, 40 раз. Он перфекционист был вот в своем творчестве. Иногда вот даже бабушка все время говорит, «Эля бу музыка на пистюнгену эхидрих». Целый день звучала одна и та же музыкальная фраза. Свою оперу, вот «Севиль», он же раза 4 редактировал. Все он хотел совершенства достигнуть. Когда он писал оперу «Севиль», он писал именно на голос и на данные Рашида Бейбутова. 52-й год. Пока он писал «Севиль», у нас дома все время был Рашид Бейбутов. Оттачивал каждую фразу. Bu, misal üçün, «Севиль» операсынан, bu арияны her defa eşidende adamın tüyleri biz olur. Одно дело, я каждый день слушала эту дома музыку, одно дело премьера. И такой аншлаг. Это и так принимали. Но это 53-й год, мне было 11 лет. Ha
Рашидом Меджидовичем, они жили в одном доме, и Ниязи в одном доме. То есть у них была скрепленная дружба и творчеством, и быту. С Ниязи они были как братья, можно сказать. Практически все произведения отца, примеры он дирижил. Azərbaycan kapriçosu cəmi 8 dəqiqədir. Amma 8 dəqiqədə Azərbaycanın elə bir ki, bütün ulu tarixi, o keşməkeşli, çətin, əzablı, eyni zamanda möhtəşəm. Onlar hamısı gözümüzün qarşısına gəlir, çıxır. Elə bir Azərbaycanın brendidir. Hər şey var orada. Lirika var, qəhrəmanlıq var. Azərbaycan kapriçosu Səhər kinofilminə yazılmışdı, yəqin ki, siz bilirsiniz. Bakıya qastrola Ukrayna Dövlət Simfonik Orkestri gəlmişdi. Təbii ki, bir yerli bəstəkarın bir əsərini götürmək qərarına gəlmişdilər. Və bu əsərdə Fikrət Əminovun Azərbaycan kapriçosu idi. Biz filarmoniyaya gəldik və zalda adamların azlığı bizi təəccüb etdi. Səhnədə 100 adam daha çox idi səhnədə oturanlar. Nəinki zalda əyləşənlər. Fikrət Əminov özü gəlmişdi, tək gəlmişdi. Yəni, çox maraqlıdır ki, bu cür konsertə həmkarlar yox idi, bəstəkarlar yox idi. Ну, я не побоюсь этого слова. Это, наверное, одна из форм зависти была. Не побоюсь этого слова. Как бы она по-другому не звучала, это одна из форм зависти. Ürəyində bir kədər var idi. Bilmirəm, o kədər hardan gəlirdi. Çünki bəzi adamlar, bilirsiniz, ona qarşı çıxış edirdilər, deyirdilər ki, bu ancaq milli musiqi ilə məşğul olur, musiqi inkişaf eləyir, eksperimentlər eləmək lazımdır. Ona görə Fikrətin hərdən bir mən hiss eləyirdim, ürək yaralı idi, o var idi. Ну, я никогда не забуду один случай. Я и покойная мама, я помню, мы дверь открыли, испугались. Он был белого цвета, весь мокрый, вот буквально всё. И тряслось у него все, руки. Козни его вводили в такую депрессию, что он мог неделями не мог писать. Он плашмя лежал. Мы его откачивали, скорую помощь, карвалол и так далее. İstedadsız adamlar, intrigalar məşğul olundular. Onda bəstəkarlar ittifaqı böyük idi. Orada daima hansısa bir... Xoşa gəlməz problemlər var idi və Fikrət Əmirov həmişə harasa qıraqda dayanırdı. O, heç bir qrupla əlaqədəri yox idi. O, bir solist idi. Там очередная какая-то была интрижка. И, знаете, прошло, наверное, полчаса, час, был звонок. Мама покойная взяла трубку. Да, да, сейчас. И говорит, Кейдар Ильич с тобой будет говорить. Папа закрывал кабинет. Это были не 5, не 10 минут разговор. Это были долгие и, видимо, очень задушевные, открытые разговоры были. Откровенные разговоры были. Кейдар Ильич был в курсе всех его творческих успехов. И всячески помогал ему своим вниманием. Позвонил, сказал, что Ürəyevə götürmə. Все будет хорошо, не обращай внимания.
Pişi muzuk. Одно из тех качеств, которые он очень не любил, и бизде бир сөз бар, әтүр пәшірді. Вот он всегда, если он замечал или слышал фальшь, и в музыке, и в музыке, и в людях, и в людях. Для него уже все, этот человек был закрыт. Он не принимал фальшь, он не мог понять, как это можно сказать не то, что надо. Если надо сказать и говорить то, что не надо, он никак не мог это понять. Он считал, что это не по-мужски. Закавказская весна варды была 75-й год. Закавказия бахары фестивалы. Да, да. Мен де гөндермишлер бир генç музыкшынас кими ора. Ве Фикрет Әмиров мен орда гөрдүм. Өзі бізе яқынлашырды, сөйбет элирди, гезирдик беле музыкшынасларына. Суал олды она, ки Фикрет мәлім, сіз не әйтеп, сіз консерваторияда іштемірсіз. О да гүлді, деді ки, мені дәвет етмілдер. Дәрс деме. Дәрс деме. Яны, мен деме істерім ки, бұ мүнасібетлер мәселесі бар. Караев, Әміров. Ситуация Караев и Әміров, это две глыбы были. Два титана. Два титана, которых хотели столкнуть. И, наверное, вокруг были такие люди, которые пытались это сделать. Но это не такая простая задача была столкнуть их. Ама о адамлар ки, яны ки, булырдылар аралары, яны ки, о адамларын гүнахы. Яны, онын кулагына долдурулар, бун кулагына долдурулар, бак беле. Бак беле, ки оларның арасында мәйян конфликтлар олурды, элирди. Ама һәр икесе бер-бирине, мен өзім эшитмишем Фикретин янында ки, Кара Караев бөй бәстекарды, дай бәстекарды. Кара Караев янында эшитмишем ки, Фикрет Әміров бөй сәнәткарды, бөй бәстекарды. О Азербайджан бу профессионал музыкасына яңа бер жанр бәхш элеп. Оба, я думаю, и Караев, и Әміров были выше всего этого. Они прекрасно знали цену друг другу. Это все срывалось на нервах, это все сказывалось на нервах. Но эту ситуацию и он сам, и семья всегда помогала ему выходить из этого. Мать в этом плане, она, конечно, была ангелом-хранителем. И, наверное, не случайно на титульном листе партитуры «Тысяча одна ночь» написано «Подруги моей жизни Аиде». Bilirsiniz, vaxtilə mənim yadımdadır ki, baletə bir qədər tənqidi yanaşanlar da var idi. Yəni, bu şərqi bu cürə qəbul eləmək sadəcə bir qədər onlara belə, necə deyim, bəsitlik kimi görsənən bir hallar var idi. Amma tarix göstərdi ki, yəni bu balet doğrudan da bu şərq aləminin bütün gözəlliyini ortaya qoyan bir əsər ki, indi də yaşayır. İndi hər yerdə bu baleti göstərirlər. Bolşoy teatrda, Sankt-Peterburqda, Novosibirskda, nə bilim, hər yerdə bu balet gedir, Kayırda. Tamila xanım Şirəliyevanın buradakı rolunu, Şəhrizad rolunu əlbəttə hamının yadındadır. Və bu, yəqin ki, Tamila Şirəliyevanın yaradıcılıq həyatında bir zirvə idi. İndi keç bu yana, xəyal. Ağa səhələ. Astavarda, astavarda. Keçin, gelin.
Вот оттуда выходил и по... Все это по кругу. С прыжками, с вращением. У него музыка очень удобная для танца. Под нее танцевать очень удобно. Хочется. Хочется. Не всегда бывает такая музыка, под которую иногда бывает что-то вот... Хочется. Нет, да, под нее хочется танцевать. Она заводит. А эта музыка Фикрета Амирова, как любовь, которая сидит внутри нас, и расстаться невозможно. Ну, извините, ради бога. Как говорят, судьба, да? Так получилось, она скончалась. Ей было 53 года. С ее уходом, в принципе, стал разваливаться дом. Женщина же держит дом. Это же неспроста так говорят. Причем женщина, которая с первого дня появления в этой семье, она на самом деле была его советчицей, его подругой, его женой, матерью детей. Он привык к тому, что рядом с ним всегда есть человек, на которого можно положиться, опереться. Вот вы знаете, вот как можно почувствовать себя, когда вдруг то, что на ты опирался, в то, что ты верил безгранично, этого уже нет. Растерялся, потерялся. Он был в потрясении абсолютном. Мы даже боялись и пугались, что с ним будет вообще. Он был в растерянности полностью. Я помню, как он смотрел, когда мать уже скончалась и гроб был в доме. Я помню его взгляд, его глаза. Я поняла, что он долго не выдержит. Он не сможет, он не справится. Это я поняла. Это была большая опора его в жизни. По всей видимости, это тоже сказалось, или это именно сказалось в том, что Фикрет Мальным прожил всего лишь 5 месяцев после смерти Аиды. Kendi tavgeti sabrim eder.